не знаю, пойдет ли куда-то это видео, но до концерта Доры осталось 2 часа. Я очень хотела и очень ждала, я больше года ждала этот концерт. Я вообще и думать не могла, что я когда-то пойду на концерт одна, но у меня не было выбора. Либо не иду, либо иду одна. Пойду друзей себя искать. Такой у меня макияж розовый, блестящий, как надо. Тут были только мужики. Мой самый долгожданный, самый вообще хороший концерт, на котором я была. У меня чуть-чуть голосочек ангельский, но, наверное, это пройдет. Тут шарики пускай будут. Это влог огородника теперь будет. Собираем урожаи. Гиганты уродились просто такие. Как называется этот помидор? Что это такое растет и красиво? Плыви, порося. Давай зайчика. Ой, ты какая. Просто обнаглевший пес. Ну это вообще как можно так развлечься было? Палка утренняя. Это реально фу. Волокна, ненавижу их. Моя задача сидеть и отгонять мух от бутербродов. Такие вот деревенские выходные. Взяла ноутбук, зачем-то думала, буду сидеть, монтировать видео. Не буду. Последний рабочий день в Ашане. Я на самом деле рада наконец-то от цепи освободиться, но все равно грустно. Мусорка со всеми моими вещами. Там не насрано, если что. Очень драматично выглядит. У нас был школьный зонт. Радужный зонт. Вот такой вот я купила себе зеркало. Мне говорят, а тебе есть 18? Я говорю, что надо? Паспорт. Сейчас мы купим такую кружку. Но вообще на улице ливень кошмарный, и мы поэтому пошли покупать зонт. Лиза предлагала дождевик, конечно. Она не хочет дождевик со мной носить, она меня вообще не ценит. Да это наравне с моноколесом, друзья. Блядь. Ролевая игра, вы идете с нами под зонтом по ночному Нью-Йорку. За мной киса на улице бегает, я не знаю, что мне с ней делать, она потерялась, еще и дождь. Я с места сдвинуться не могу, ну что такое, что мне сделать с тобой? Вот такой вот получилось у меня. Я подумала, что вместо того, чтобы зашивать края, мне придется их шить вручную, потому что у меня нет машинки. Я, наверное, их пробую сделать бахрому такую на них.
Я, кстати, очки не ношу. Это так, чтобы был вайб, что я сижу у окна с видом на башню в Париже и шью платье из жуков. Буду на ощупь делать, потому что я не думаю, что есть какая-то определенная техника. Я посмотрела одно видео такого DIY формата, вот с такой музычкой. Просто надо иголкой тыкать. Для этого нам нужна вот такая коробочка. Не знаю, вот либо можно... Не помню, как называется. Не штопор. Короче, либо цыганской иголкой. Ну, сейчас и так попробую, но она, по-моему, туповатая какая-то. Ожидаемо, конечно, но вот какой-то бред у меня получился. Я все шипы свои какие-то старые остатки нашла, сюда налепила. Вот, а снизу такие оборванные, они странно получились. И вот на жопе у меня такая надпись. Я, кстати, понятия не имею, что здесь написано. У меня эта фраза в заметках, в закрепленных была уже 2-й год. Когда-то, наверное, я знала перевод этой фразы, но сейчас я пыталась загуглить, найти ее. Там самое адекватное, приближенное к русским словам было что-то холодный осенний ветер. Но я думаю, там больше смысла было. Сакура мне нравится, красивая надпись это тоже. Хорошо, я носить это не буду, если что. Do you feel depressed? Посмотрела на фигурку свою и вспомнила, короче, что хотела посоставлять всякие виш-листы со всеми рандомными штуками, там, маленькими, большими. Но с большими хотелками у меня всегда виш-листик есть, и вот с какими-то маленькими на ближайшее будущее. Вот я хотела поделать это, потому что очень люблю составлять всякие списки, все сортировать. Блядь, Лиза, к чему ты это все рассказывала? Интересно, можно следственную связь какую-нибудь? Я посмотрела на фигурку и вспомнила, что хотела еще фигурок себе новых заказать. Что ты показываешь тут? Еще мне надо было помыть мой коврик, потому что он в ужасном состоянии. Так, конечно, на камере не видно, но на нем все косметика, еда, говно. Просто надо что-то с этим сделать. Третье дело, которое мне нужно совершить. Блядь, опять много говорить. Вы устали, наверное. Короче, видите эту стенку? На ней, сейчас, конечно, она не пустая, на ней висят шарики, которые висят уже 3 месяца с моего дня рождения. Ну да ладно, я их сниму. Короче, там голая стена, на которую у меня есть плакаты, которые я не распечатала, но я нашла эти картинки еще осенью, там, 24-й. Вот, я их там в фотошопе 100 лет переделывала, чтобы они по оттенку, цветокору были похожи и сочетались между собой. И в итоге я это все дело забросила и оставила на старом ноутбуке. Вот, включать мне его лень, что-то там искать, перекидывать эти файлы, поэтому придется заново все делать. В очень красивом состоянии у меня, кстати, я заметила буквы из-за того, что я окно открыла на распашку. И вот теперь у меня вот такое все разорванное. Распечатала, забрала фотки для постеров. Единственная проблема, я не знаю вообще, на что их лепить, чтобы они от обоев не отклеились. Наверное, двухсторонний скотч. Мне мой ник написали прям как в Телеграме с хохлядскими такими буковками. Он так вкусно пахнет, прям как мист мой малиновый. Вот он также прям пахнет. Лемонграсс, малине такую кислинку дает, как будто это гранатом становится. Нормально вкусно. Это не новый, по-моему, но я его не пробовала. У нас тест-драйв малинового рафа из магнита. Моя любимая кружка. Он такой пахучий. Просто типа латте, наверное, даже капучино. Такое же пакетированное с запахом малинки, привкусом таким легким. Сегодня я обозревала еще вот такое банановое молоко. Все молоко, кроме коровьего, похоже просто на размокшуюся овсянку. В принципе, нормально, наверное. Сегодня с Аленой, с моей подружаней лучшей, катались на великах, и она мне подарила. Такой хороший. И тут тем более. Мы катались на велосипедах, но я не хотела вам ничего снимать. На данный момент до 1 сентября осталось
3 дня. Я максимум, что купила, это юбку теннисную. Завтра пойду ее заберу, померяю. Поэтому никакого Back to School 2026 я снимать не буду. У меня в колледже просто формы-то и нету. Я юбку просто для себя покупаю, потому что юбка теннисная должна быть у каждой женщины в гардеробе 100%. Да, ярко. Я с него выкинула на середину озера. Меня никто не спасал. Я гребла ногами. Потом вообще упала с него, пришлось с ним плыть.